заглох на третий. Ой. Да наебать, ну как объехать? Блять! Уебался, сука. Красиво-то как. Фух, ебать, ну весело. Непонятно как ехать. Буксует вроде всю дорогу, но весело. И глохнет. Надо настраивать под зимушку.
двигатель собираю, коробку собрал, мопед собираю. Красотулечка. Made in Japan. Болтишок у нас не лезет из осошки. Уё, не проблема. Опа-на. И все. Оп. Оп. Ой, ебать, какая красота. Задний суппорт не влезает. Надо вот эту хуйню пилить. Сейчас буду пилить. Все равно не подходит. Надо вот тут еще сточить. Еще. Ой, привет. Бензин кончился, нахуй. Отвечаю. Да, там хуйня вообще. Пизда весело было. Было пизда весело, пока у меня бензин нахуй не кончился. Так, мне, наверное, до заправки надо доехать. Дойти, блядь, до дома. Хуй знает. Бля, было бы круто его тут оставить и сходить пешком. Пидорас. Ладно, что это, я долбоёб. Нихуя себе. Колея, ебать. Стоять. Заглохни. Опа. Давай заново. Я бы рад выехать, но тут лед. А я не заметил, ебать, сейчас покажу прикол. Как я ехал-то? А, я без ног ехал. Смотри, ножечка, ебать, сложилась. И застряла нахуй. Оп. Ковыряли. Что еще? Руль ровно? Руль, блядь, ровно. Вроде нормально все. Заебись. А я не помню, масло заливал. Ну да, заливал, я ж не долбоёб. Можно вообще сейчас поехать на эти, на дёрты к пиздюкам.
нам сюда. Вообще, мне кажется, я и бланк. Блять, заебался уже пиздец маневрировать нахуй. Ебать красиво. Да хуй ты глохнешь опять? Перегревается или что? Давай отдохнем. Все, постояли, повтыкали. Продолжаем нашу эпопею. А эпопея не продолжается, ебать. В чем проблема, нахуй? У меня оторвало двигатель нахуй. Ёбаный в рот. Да ну нахуй. Я в таком тильте. Это просто пиздец. Охуеть. Я просто... У меня слов нет. Просто оторвало двигатель. Ну ладно. Хули я хотел-то? Ну я хотел, конечно, настроение себе поднять. А не вот это вот все. Охуенно-то как. Че-то остыл? Нет, тебе надо забрать домой, нахуй. Волтик ёбаный. А, он длинный. Он просто не вылетел, да? Ну и нахуй, сиди на месте. Ладно, я снимаю. Может быть, все обойдется в какой-то момент, я не знаю. И мы поедем. Но пока мы никуда нахуй не едем. Не хватает кого-то. Открываем. Заводим. Все равно не хватает, да? Или что? Это много или мало, блядь? Не, ну это много кого-то. Это мало или что? Возможно, вообще проблема нахуй в колпачке вот этом блядском. Но непонятно. Понятно ли что, блядь, нихуя не заводится.
Блять, я хуй знает вообще. Давай пробовать домой ехать, это полная пизда. Давай, давай, не глохни. Нет, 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 нет. Ну-ка. На третий тоже. Да что не так, нахуй? Нихуя себе, блядь. Ну и как я его нахуй поднять-то должен, ёбаный в рот. Да иди нахуй. Ай, блядь, горячо, пидорас. Да иди нахуй. Боже, помоги мне, блядь, с этим мотоциклом ебучим. Блядь, заткнись нахуй. Слушай, он так хуярит, что я, блядь, не могу по Балтику попасть. Да хуй ты глохнешь, долбоёб. Ох, я ебал-то по катушку в рот, нахуй. Люди на снегоходах катаются, на снегокатах. Молодцы. А мы тут ебемся, блядь. Ну давай, блядь. Ну и нахуй ты глохнешь, заебал, работай нормально. У нас же глушитель нахуй цвет меняет от этих, блядь, телодвижений ебучих. Ну нахуя ты это делаешь, скажи мне. Не хватает или много, не понимаю.
Пизду, я заебался нахуй. Давай их на природку посмотрим, успокоимся маленько, блядь. Это просто нахуй невыносимо. Смотри. О, блядь, unbelievable нахуй. Самая, блядь, интересная поездка домой вообще за все время. Ага. Ага, ебать. Ага, ебать. В рот, нахуй. Давай. Пидорас, блядь, ебаный. Фу, блядь, устал, сука. Ну с индуриком я бы уже сдох нахуй. 130 килограмм, бля, ебаных. Я не понимаю, почему он починился-то, ебать? Пиздец. Короче, это, только выехал с кладбища, он стал нормально работать. Я стою на том же месте, где первый раз сломался. Сейчас так проеду и домой. Не понимаю, что происходит. Блядь, долбоёб нахуй, я забыл, что мотор оторван.